Всем привет, с вами Львини, и это обзор остановочной платформы Устья. Начинаем. Данная платформа находится на Гавернской склейке. На платформе имеется место для привязания лошади. Платформа в довольно хорошем состоянии. И сама платформа выглядит довольно интересно, но во всем по порядку. Отдален, однопутная, небольшая, не электрифицированная, Узкоколейная остановочная платформа. Это прекрасно. Поезда здесь бывают довольно редко, но для узкоколеек это норма. Это и есть особенность узкоколеек. Тишина, спокойствие и изредка проезжающий поезд. Вот такая она остановочная платформа Устя. Однако на этом мы не заканчиваем. Недалеко от этой платформы, примерно в 10 метрах, имеется дрезина. Ну, точнее, то, что от нее осталось. Она стоит не на рельсах, а на досках. Вот такая интересная дрезина. Такова она платформа Устя, и вот эта прекрасная дрезина. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Львини. Всем удачи, всем пока.